Я б тебе кое-чего вставил, подруга. Всего одна рюмка и уже... Одна рюмка и уже... Ах, это шмарап. Цену еще не говорила. Я бы тебе кое-чего вставил, подруга. Да как по мне. А ты умеешь? Нужна помощь в выращивании урожая. Нет, милый, я чиста, как девственница. Добрый доктор всю заразу вылечил. Надеюсь, вы в состоянии держать себя в руках. Надо мной не смеетесь. Остальные будут... Как по мамаше скучает. Прошу прощения.
новых поместьев. Почему мы всегда платим? А? Они нас помнят, пусть они снимают. У меня нынче подходящее настроение. Часок. Сыграем в Адама и Еву, да на всю ночь. У меня нынче подходящее настроение. Америке ваша служба не нужна, джентльмены. Пусть возвращается в Англию в гробах. Смерть угнетателям! Прирезать их! Thank you.
Еще немного и будешь в стойле. У меня нынче... ...щее настроение. Как насчет... Мой Джонни не прочь полакомить. Жизнь не работает. Гуд, только... Прошу прощения, но любой шотландец... У тебя нет этих бумажных штучек? Я вообще надрался. Давай. Джонни не прочь полакомиться. Почем твои пирожки? Я бы не отказался нынче сунуть кое-что. Есть хотите? Угощу.
Нет, спасибо. А где все? Ушли на запад. Давно уже. Похоже, Конгресс отдал эти земли кому-то из Нью-Йорка. Что? И так все чаще. Власти якобы не трогают землю, у которой есть хозяин, но... Как это случилось? Мы теперь сами по себе. Больше никаких англичан. Совсем придется справляться самим. И платить тоже. Продать землю легко, никакой возни с налогами. Говорят, вся война-то из-за налогов, так что вводить их никто не жаждет. Они там хорошо соображают. Знают, что еще слишком рано. Рано для налогов. Слишком по-английски. Спасибо. Счастливо.